Кстати, я рассказываю историю про микроволновку. Как это объяснить? Короче, у подруги был, и я что-то пиццу заказал, она холодной стала. Она говорит, давай подогрею! Я говорю, нет, я боюсь. Она, короче, пошла, открыла микроволновку, вставила, я сразу ушел, типа, вообще в другую комнату. Вот. Чтобы, блядь, ну, микроволновка, это, ну, она как допеклась. И потом я пиццу не ел минут 5, мне было страшно. Потом я покушал, думаю, ну, ебать. Вот.